Триває піст, за дотриманням якого можна очистити не лише душу, але й свій фізичний стан та здоров'я покращити. Тож, Наразі чергова порція смачних рецептів, з допомогою яких можна покращити свій стан і здоров'я, звичайно. І до нас у студію завітала вже наша перша гостя Вікторія Яворська, яка поділиться із нами секретами приготування смачних пісних страв. Доброго ранку, Вікторія! Розказуйте, що ви нам принесли. Ой, дуже вкусне блюдо у всіх ресторанах його роблять. Даже дома. Погано, що камери Резонто. не передають оцей запах, тому що тут вже вот. така атмосфера є. Що да, ж, приступимо до початку. З чого починати, щоб приготувати ось таку ось красу? Ви знаєте, дуже навіть просто, несложно приготувати блюдо. Для цього тільки нам нужен різ. Можно использовать замороженные овощи разные. Те же самые и кабачки, и синие, и перец, морковь, и горошек зеленый. Множество очень разных вот продуктов. Я вот использовала в этот раз вам приготовила показать. Там и спаржа, и зеленый горошек. Вот, кукуруза, морковь, лук. Вот. Можно использовать даже болгарский перец. Не обязательно болгарский, можно и обычный наш простой перец использовать для приготовления этого блюда. Здесь ничего сложного нету. Просто все овощи нарезаем кубиком. Можно средним, можно мелким, как вам удобно будет. Вот. Сначала обжариваем все продукты, потом добавляем рис. Вот слегка тоже его обжариваем с этими продуктами, вот, э, э, обжариваем до тех пор, пока он будет прозрачный. Uh -huh. Тогда мы можем уже вводить воду или бульон овощной, вот. И вот у меня приблизительно пошло на эту порцию минут так 20 на приготовление. Якую украину представляет вся страва? Якую кухню? Ну, я так считаю, на, скорее всего, что итальянская как бы идет. Происхождение оттуда. А есть какие-то свои власні изменения, э, особенно на украинском грунте? Может быть, какие-то э, добавления украинских э, рецептов? Ну вот смотрите, якісь видозміни, такі, в Италии специфичні? там используют даже сыр пармезан, Ми готуємо вже без нього. Угу. Вот, как бы. Ну, в зависимості від продуктів, все можна міняти? Як бачимо, ну по консистенції тут більше рису, так? А от ви говорили про спаржу, заморожені овочі. А яка технологія приготування і розморожування цих? Ну, для того, щоб сохранилися в заморозці всі наші вітаміни, угу. ми розморожуємо їх в холодильнику. Вот. Для того, чтобы сохранить все вот качества, витамины, там множество разных витаминов, минералов находится в продуктах. И вот мы размораживаем непосредственно как бы не на воздухе чтобы это все сохранить. Когда мы готовим эти уже продукты, мы обязательно накрываем крышкой, для того, чтобы они как бы и пропарились, Вот, при готовке і для того, щоб сохранити всі вітаміни там. Что, когда мы все <laughs> вот. які, скажіть, будь ласка, які найстрашніші такі помилки можна допустити, але краще, звичайно, їх не допустити при ось, розморожуванні, наприклад, овочів? Желательно кожен продукт. В стороне друг от друга размораживать. То есть, в контейнерах... Чек. Можно просто в, или в контейнерах, или в судочках, uh -huh. или, допустим, если очень мало, там, э, в маленьких пиалочках. Вот. Ну, чтобы, потому что каждый продукт он имеет и свой вкус, и запах. Ну как бы, если все это сразу смешать, может перемешаться. Самое главное подальше от мяса, рыбы, птицы, uh -huh. это все размораживать, потому что оно тоже очень быстро все впитывает вот, в себя и вкус, и запах, и тогда вот меняется невкусно. Мы, может быть, пропустили наиловнейшее. Назва різотто, що вона означає і чому саме така? Ну, різотто, тому що там дуже багато овочей всяких різних. От як вам сказати? хотілося немножко удивити. Ми бачимо, ви так прикрасили його. А яка порада, як краще подавати до столу? З чим? Можливо, є якісь специфічні. додатки здесь входит и зелень и чеснок uh -huh. я вот этот раз вот предложила вам сделать как соус вот я мелко нарезала зелень чеснок немножко соли uh -huh. и оливковое масло это все когда вот будете употреблять можно все смешать оно очень будет вкусно uh -huh. Приготування ми вже певним чином розповіли. Скільки можна його зберігати? Щоб оцей аромат, сама, сам смак тримався. Ну, это зберігать не дуже довго желательно приготували і одразу потреби. Вот. С... Ну, я несколько часов там можна його. Ну, звичайно, таку страву, не знаю, як хто, а я б відразу з'їла. Зараз ми попросимо рецепт для наших глядачів, щоб вони записали. На екранах ви зараз бачите цю чудову страву. Я ж говорю, що жаль, що камери не можуть передати запах і аромат. Що ж, для приготування овочевого різотто, яке, до речі, є пісною стравою, нам потрібна спаржа 50 грам. Також нам потрібна морква в такій же кількості, тобто 50 грам, цибуля ріпчаста 50 грам. Часник один зубчик. Помідори одна штука. рис 70 грам. Звичайно, невідповідно. Відбудеться це приготування без олії, якої потрібно 40 грам, вода, звичайно, 200 міліграм, і сіль за смаком. Скажіть, будь ласка, от ми бачимо часник, один зубчик, так? Mm -hmm. Чи можна змінювати цю кількість? Можна, можна його навіть не употребляти, якщо хтось не любить, можна не нажити. А яка максимальна кількість? Это за в ну, да это в зависимости от вкуса и от количества порций это я вам дала как бы на одну порцию угу. вот а можно готовить и несколько порций и взгоеть келькисти всех всех продуктов можно да. из меньшешего и больше и можно меньше делать кто-то любит больше овощей меньше допустим риса угу. вот это можно все лавировать что вам, может быть, больше рыс, <laughs> так? <laughs> я как бы взяла по технологии. Ага. Да. Мы работаем с технологиями, детей учим все по технологии делать. Вот. Дома, естественно, я люблю больше овощей. А какие самые? Какие? Я вот вообще обожаю. Это помидоры, огурцы, вот перец. Вот. Ну, очень, как бы, такие, а так кушаю все, все полезные, так что надо кушать все. Все корыстно? Все, абсолютно, даже та же самая и кукуруза, и морковь, это хорошо для зрения, вот, спаржа, это вообще незаменяемый, наверное, продукт, вот, он очень полезный и для печени, и для желудка, и для костных тканей. Потому что тут какой продукт не возьми, все очень полезно и много витаминов. Как отремонтировать такую красивую форму? Такую красивую форму мы придаем с помощью форм. Есть много разных. И квадратная, и круглая, и в виде сердца, и ромбик, и треугольник. Вот. С помощью вот этих вот всех форм мы делаем. Мы можем их придбати будь-де? Да. Абсолютно. А в домашних умовах, например, можно что-то использовать такое, чтобы придать специфичную форму? Можно. Допустим, взять пиалочку, угу. чтобы она была как бы равномерная. Можно ее обтянуть изнутри пленкой пищевой и туда выложить продукт. И потом, когда вы на тарелку переворачиваете, оно как бы все вот, форма получается и выходит. А из-за чего оттормается а, вся консистенция? За счет своих всех качественных продуктов. Если у вас будет как бы жидкая каша, там, или пюре жидкое, ну, жидковатое, оно форму держать не будет. Mm -hmm. А когда оно немножко гуще, оно держать форму очень хорошо будет. Вот э, ризотто он как бы и не сухой, вот и в то же время ну как бы э, такой немножко вязкий uh -huh. идет, но рассыпчатый в то же время, вот и вот когда хорошо вот, и делаете форму его так придавливаете, uh -huh. он вот сохраняет это все, не рассыпается. А чему же ножку ты эти консистенции э, сам рис? например неправильно выбранный або... да очень важно вот выбирать рис чтобы он был хорошего качества uh -huh. вот и когда вот допустим есть длинный рис вот я его не люблю он какой-то вот вкус у него не такой вот когда круглый рис вот он очень хорошо идет как бы и для ризотто вот и ну мне нравится и для плова вот. Я вот использовала круглый рис uh -huh. здесь. Так что можно, конечно, пробовать со всего, но желательно брать хороший рис. Тогда будет вкусно. А как правильно а, довести его до, до готовности? До... Да до готовности. Когда вы будете готовить ризота, обязательно вы должны уже, когда будете вводить жидкость, вводить ее постепенно, по чуть-чуть и помешивать, при этом накрывая крышку. Вот, Когда будет уже влага выпаряться, угу. постепенно подливайте, подливайте и подмешивайте, чтобы он и не пригорал, и вот он быстро как бы готовится. Как узнать, что рис уже готов, что мы можем его уже использовать на стол? Он будет полностью прозрачный, в нем не будет видно белых кристалликов угу. в рисе в самом. Ну і желательно пробувати. Щоб не перетримати. Які, скажіть, будь ласка, з вашого досвіду, які а, такі найстрашніші помилки в приготуванні рису? Тому що я особисто вас... я не можу його готувати, в мене завжди якісь проблеми з ним, тому я його так. <laughs> Подали. Ну почему, можно не отодвигать, смотря как вы готовите. Вот допустим, если для ризотто, то надо вот помешивать, смотреть. Вот когда уже вот, допустим, вы видите, вот как у меня форма уже uh -huh. какая, риса, вот сразу надо отставлять его. И если немножко передержать, рис раскрывается весь, и он уже не такой вот, не по форме, не по вкусу получается. Вот. А когда вы кашу какую-то там готовите, если у вас, допустим, не получается сварить ее так, да. чтобы сразу, можно просто, допустим, отварить ее в большом количестве воды, потом слить, промыть, добавить опять такие же соли по вкусу, потому что вода смывает соль. Вот и масло немножко на сковороде там или в кастрюле. Ну, за смаком ты да. сразу... как її придать теплової обработки, пару минут. І все. І все, і можна на стіл ось так, ось, да. красу. Можна просто так форму придати, какую-то, можна горочку. О, це вже як фантазія. Да, як, фантазія як фантазія. Дякую вам, Вікторія, за те, що знайшли час, завітали, за те, що наситили нашу атмосферу таким дивовижним смаком. Дякую, вдалого вам дня. Спасибо вам також.